Короче, произошла экстренная ситуация. Захожу я, значит, в свой туалет и замечаю, что вот этот вот противный говнюк украл все наше говно. Буду завтра идти в милицию и подавать в суд. Надеюсь, его осудят по полной и посадят в тюрьму за кражу говна. Буду держать вас в курсе всех событий. Всем пока.